Друзья, вопрос по поводу храпа, тоже часто задаваемый. Споров много, как бы излечим, неизлечим и все прочее. Друзья, в некоторых моментах излечим. Каким способом? Вам всего лишь навсего необходимо один раз в неделю голодать, ограничить себя в количестве бесполезной пищи, пить больше воды, чем вы обычно пьете, чистой воды, хорошей воды, и капать на ночь нос из абрикосовых косточек по 2 капли в каждую ноздрю. Друзья, это реально, пользуйтесь и здоровья вам!